Нам с вами повезло. Мы живем в удивительное время, когда открывается очень много техник, практик, работы над собой, достижения определенного состояния. Чем же прекрасен фэншуй? Тем, что ты постоянно находишься в определенной энергии, которая слой за слоем ненужное убирает, и когда происходит момент каких-то проработок, это происходит значительно быстрее, значительно эффективнее. Пользуйтесь, друзья.